Здравствуйте, ребята! Сегодня на уроке мы познакомимся не только с произведением «Стрижонок Скрип» и его автором. Сегодня мы вспомним, что такое пословицы, и попробуем подобрать подходящие по смыслу к произведению. Давайте вспомним, что же такое пословица. Верно! Пословица– это краткое изречение, поучение, которое является народным творчеством. Русские пословицы– лучшие и выразительнейшие из всех пословиц в мире. На сегодняшнем уроке мы с вами познакомимся с Виктором Петровичем Астафьевым. Виктор Петрович Астафьев – советский писатель, прозаик и эссеист. Родился 1 мая 1924 года недалеко от Красноярска, в селе Овсянка. В результате трагической судьбы родителей мальчика воспитывали его бабушка с дедушкой по материнской линии. О детских годах он вспоминает с теплотой и позже рассказал о них в своей биографии «Последний поклон». Творчество Астафьева было связано в основном с военной и деревенской прозой. К первым произведениям писателя относится его школьное сочинение, позже переделанное в рассказ «Васюткино озеро». Вскоре в журнале «Смена» стали появляться его первые работы, привлекшие внимание критиков. Он также написал немало рассказов для детей. Его книги были переведены на многие языки, так как передавали самобытность русской деревни и военного дела. Одной из наиболее знаменитых работ Астафьева был рассказ «Гражданский человек», опубликованный в 1951 году. Через короткий перерыв вышла в свет и другая значимая книга «До будущей весны». В 1958 году Астафьева приняли в Союз писателей. Неоднократно меняя города, в 1980 году он вернулся в родной Красноярск, где и скончался 29 ноября 2001 года. Сегодня мы познакомимся с рассказом «Стрижонок Скрип». Как вы думаете, о чем говорится в рассказе? Немного позже мы проверим, совпали ли наши предположения с действительностью. А для того, чтобы при чтении все слова были нам понятны, проведем словарно-лексическую работу. Разберем слова, показанные на слайде. Что же обозначает слово «мерцало»? Мерцание – это слабый, колеблющийся свет. Разберем значение глагола «приник». Приникнуть значит прислониться или плотно прижаться. А теперь разберем глагол «задремал». Задремать обозначает уснуть легким сном. Сможете ли вы объяснить значение таких слов, как «мол» и «дескать», и в каких случаях они употребляются? Данная часть речи указывает на то, что говорящий передает чужие слова. Какое значение вы можете дать слову бесцеремонно? Молодцы! Действительно, бесцеремонно – это невежливо или грубо. Объясните значение слова «потухнуть». Совершенно верно. Потухло значит перестало гореть или погасло. Следующее непонятное слово в нашем тексте – «долбануло». Что же может обозначать это слово? Верно. Долбануть значит сильно ударить. Как вы думаете, когда про кого-либо говорят «ты неразумный», что хотят сказать этим словом? Верно. Неразумный значит глупый, несмышленный. А кого же называют вожаком? Верно. Вожак – это тот, кто ведет за собой, указывает путь. Подумайте, что же могут называть словом «яр»? Яр – это высокий, обрывистый, обычно речной и незатопляемый в половодье берег. Молодцы! Теперь, когда мы знаем с вами значение всех непонятных слов,
мы сможем смело приступать к чтению текста. Стрижонок Скрип. Виктор Петрович Астафьев. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно. Лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме-стрижихе. Она прижала его крылышком к себе. Он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь, падали одна за другой капли. И стрижонку казалось, что эта мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевала из яиц. А самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму. И они громче и дружнее запищали: «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света потухло, стрижата притихли. «Скрип!» — послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» — догадались стрижата и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» — сказал он. «Еще, мол, хочу!» «Скрип, скрип!» — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас!» И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали. А первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он что было духу закричал: «Скрип!» и даже полез навстречу маме. Но тут же был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не прокинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно. Примолк стрижонок Скрип. Рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели есть. Когда мама принесла мушку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не разжалобишь писком. Так начал жизнь в норке стрижонок Скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили стрижата, и были у них папы и мамы. А вот у стрижонка Скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме-стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей. Но она была хорошая мать. С рассвета и до вечера носилась она над берегом и водой, схватывала на лету мошек, комариков, дождевые капли, приносила их детям. А мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что стрижиха и все стрижи играют над рекой. Стрижонок Скрип подрос, у него появились перья, и ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братца или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадало от мамы-стрижихи. Но ему так хотелось есть. Еще ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое, дальше этого пятнышка света, откуда мама-стрижиха приносит еду и ветреные запахи на крыльях. Пополз стрижонок Скрип, и чем дальше он полз, перебирая слабыми лапками, тем больше и ярче делался свет. Боязно. Но Скрип был храбрый стрижонок. Он полз и полз. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются такие вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама-стрижиха, схватила его, уволокла вглубь норки и раз его клювом по голове. Сказала сердито: «Скрип, скрип!» И еще по голове, и еще по голове. Очень рассердилась мама-стрижиха, очень сильно била Скрипа. Должно быть, там, за норкой, опасно, раз мама-стрижиха так волнуется. Конечно, откуда Скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей? Сидит на вершине березы страшный быстрый сокол и подстерегает их. Скоком, прыгом подходит к норкам клюватая ворона. Тихо ползет меж камней черная гадюка. Побольше подрос Скрип, догадываться об этом стал. Ему делалось жутко, когда там, за норкой, раздавалось пронзительное «тиу». Тогда мама-стрижиха бросала все, даже мошку или каплю воды, и тоже, крикнув грозное «тиу», мчалась из норки. И все стрижи с криком «тиу» высыпали из норок и набрасывались на врага. Пусть этот враг хоть сокол, хоть коршун, хоть кто,
Пусть он хоть в 100 раз больше стрижей, они все равно не боялись его. Дружно налетали стрижи, все как один. Коршун и ворона скорей убирались в лес, а гадюка пряталась под камень и со страху шипела. Однажды мама-стрижиха вылетела на битву с врагом, разбойником, соколом. Сокол был не только быстрым, но и хитрым. Он сделал вид, что отступает. Вожак стрижей, белое брюшко, дал отбой, крикнув победоносное «Тиу!». Но мама-стрижиха еще гналась за соколом, чтобы уж навсегда отвадить его летать к стрижиным норкам. Тут сокол круто развернулся, ударил маму-стрижиху и унес в когтях. Только щепотка перьев кружилась в воздухе. Перья упали в воду, и их унесло. Долго ждал стрижонок Скрип маму. Он звал ее, и братцы, и сестренки тоже звали. Мама-стрижиха не появлялась, не приносила еду. Потускнело пятнышко света. Настала ночь. Утихло все на реке. Утихли стрижи и стрижата, пригретые папами и мамами. И только Скрип был с братьями и сестрами без мамы. Сбились в кучу стрижата. Холодно без мамы, голодно. Видно, пропадать придется. Но Скрип еще не знал, какой дружный народ стрижи. Ночью к ним нырнул вожак, белое брюшко, пощекотал птенцов клювом, обнял их крыльями, и они пригрелись, уснули. А когда рассвело, в норку к Скрипу наведалась соседка-стрижиха и принесла большого комара. Потом залетали еще стрижи-стрижихи и приносили еду и каплю воды. А на ночь к осиротевшим стрижатам снова прилетел вожак белое брюшко. Выросли стрижата, не пропали. Пришла пора покидать им родную норку. Как говорят, становиться на крыло, самим добывать себе пищу и строить свой дом. Это было радостно и жутко. Скрип помнит, как появился в норке вожак белое брюшко. Вместо того, чтобы дать ему мошку или капельку, он ухватил Скрипа за шиворот и поволок из норки. Скрип упирался, пищал. Белое брюшко не обращал внимания на писк Скрипа, подтащил его к устью норки и вытолкнул наружу. Ну что было делать Скрипу? Не падать же. Он растопырил крылья и полетел. И тут на него набросились все стрижи, старые, молодые, все-все, и погнали его от норки всей стаей навстречу ветру, навстречу ослепительному солнцу. «Скрип, Скрип!» – испуганно закричал стрижонок, захлебнувшись ветром, и увидел под собою воду. «Скрип, Скрип! А если я упаду?» – с ужасом подумал он. Но стрижи не давали ему упасть. Они гоняли его кругами над водой, над берегом, над лесом. Потом крики стрижей остались позади. Свист крыльев и гомон птичий угасли. И тут стрижонок Скрип с удивлением увидел, что он уже сам, один, летает над рекой. И от этого сделалось так радостно, что он взмыл высоко-высоко и крикнул оттуда солнцу, реке, всему миру: «Скрип!» И закружился над рекой, над берегом, над лесом. Даже в облако один раз залетел, но там ему не понравилось, темновато и одиноко. Он спикировал вниз и заскользил над водою, чуть не касаясь ее брюшком. А потом Скрип и сам стал помогать стрижатам. Вытаскивал из норок стрижат и тоже гнал их над рекой вместе со всеми стрижами. И кричал: «Скрип, Скрип, держи его, догоняй!» Ему было весело смотреть, как метались и заполошно кричали молоденькие стрижата, обретая полет, вечный полет. Скрип много съел в этот день мошек, много выпил воды. Ел и пил он жадно, потому что стрижи всегда в движении, всегда в полете. И оттого надо им все время есть, все время пить. Но день кончился. Он еще раз плюхнулся белым брюшком на воду, схватил капельку воды, отряхнулся и поспешил к своей норке. Но найти ее не смог. Ведь снаружи они никогда не видели свою норку. А сейчас все норки казались ему одинаковыми. Норок много. Разве их различишь? Скрип сунулся в одну норку — не пускают. В другую — не пускают. Все стрижиные дома заняты. Что же делать? Не ночевать же на берегу. На берегу страшно. В норке лучше. И Скрип начал делать свою норку. Выскребал глину остренькими когтями, выклевывал ее, выносил к воде. Снова возвратился к яру и опять клевал, скреб, а в землю подался чуть-чуть. Устал Скрип, есть захотел. И решил, что такой норки ему вполне хватит. Он немного покормился над рекой и завалился спать в свою совсем еще не глубокую норку. Неподалеку рыбачили мальчишки. Они пришли к стрижиному яру. Один мальчишка засунул руку в норку и вынул Скрипа. Что только пережил Скрип, пока его держали в руках и поглаживали, как ему казалось, громадными пальцами. Но ничего, попались ребятишки хорошие.
Выпустили Скрипа. Он полетел над рекой и со страху крикнул «Тю!». Все стрижи высыпали из норок. Глядят, никого нет. Ребятишки уже ушли. Сокол не летает. Чуть было не побили стрижи Скрипа, но пожалели, молодой еще. Тут понял Скрип, что в маленькой норке не житье, и принялся снова работать. Он так много раз подлетал к своей норке, чтобы унести глину, так пробивался вглубь яра, что норку эту отличал уже ото всех. Как-то опять пришли мальчишки, засунули руку, чтобы вытащить Скрипа, а достать не могут. Скрип вертел головою и, должно быть, насмешливо думал: «Шалишь, братцы-мальчишки, и вообще совесть надо иметь». Хорошо, спокойно жилось в своей норке. Теперь Скрип наедался и напивался досыта, сделался стремительным, сильным. Но вот от чего-то сделались беспокойными стрижи. Они почти не находились в норках, а все летали, кружились, лепились на проводах и часами сидели молча, прижавшись один к одному. А потом с визгом рассыпались в разные стороны, присаживались к осенним лужам, заботливо клевали глину и снова сбивались в стаи, и снова тревожно кружились. Эта тревога передалась и Скрипу. Он стал ждать, сам не зная чего. И в конце августа, на рассвете, вдруг услышал призывный голос вожака Белое Брюшко. «Тиу!» — крикнул вожак. В голосе его на этот раз не было угрозы. Он звал в полет. Взмыл Скрип и видит. Все небо клубится, тучи стрижей летят к горизонту. «Тиу!» — звал вожак. И стайка Скрипа помчалась вдаль, смешалась с другими стаями. Стрижей было так много, что они почти заслонили собой разгорающуюся в небе зарю. «Скрип! Скрип!» — тревожно и тоскливо кричали стрижи, прощаясь до следующего лета с родным краем. «Скрип! До свидания!» — крикнул и стрижонок Скрип, и помчался за леса, за горы, за край земли. «До свидания, Скрип! До свидания! Прилетай в свою норку!» — кричали вслед Скрипу мальчишки-рыбаки. Стрижи улетают в одну ночь и уносят с собою лето. Прилетают они тоже в одну ночь и приносят с собою лето. Скучно без стрижей на реке, чего-то не хватает. Где ты, маленький Скрип? В каких краях и странах? Возвращайся скорее, приноси нам на крыльях лето. Конец. Только что мы с вами прочитали рассказ. Скажите, верными ли были ваши предположения о том, про что будет говориться в этом рассказе? Молодцы, этот рассказ действительно про стрижонка. А сейчас мы с вами подберем те пословицы, которые больше всего подходят к данному рассказу. Продолжите пословицу «один за всех» и «все за одного». Верно. Скажите, подходит ли данная пословица к нашему рассказу? А сейчас продолжите эту пословицу. Учись с молоду, пригодится в старости. Подходит ли эта пословица к нашему рассказу? На этом наш урок окончен. До новых встреч!